4 идеи декора жестяной коробки от печенья. Коробку зашкуриваем наждачкой. Ее необходимо очистить и обезжирить ацетоном, спиртом или помыть в теплой воде с мылом. Крафт-бумагу небольшими кусочками приклеиваю на клей ПВА, разведенный водой. Когда высохнет, окрашиваю спонжем коричневым обувным кремом. Крышку от стеклянной банки грунтую акриловой краской. У меня самозатвердевающая масса для лепки DAS, подойдет любая. Пищевая пленка придаст округлость краю. Приклеиваю на клей ПВА. Из пробки от бутылки делаю ручку. По краю крышки приклеиваю тесьму. Защищаю акриловым лаком. Укладываю салфетку лицевой стороной вниз, заливаю водой и расправляю. Сливаю воду. Приклеиваю на акриловый лак. Окрашиваю акриловыми красками. Крышку заполняю кусочками гофрокартона. Акриловый лак и металлизированный воск по рельефам. Последнее не обязательно. Оклеиваю крафт бумагой, подойдет и газета. Клей ПВА разведен водой. Массу папье-маше я делаю из резаной офисной бумаги. Здесь очень хорошо подойдет масса из яичных лотков. Ссылка в описании. Небольшим кусочкам придаю аморфную форму. Расстояние между ними примерно полсантиметра. После раскатывания можно добавить еще маленькие кусочки и вновь раскатать. Кусочком смятой фольги создаю дополнительный рельеф. Неострым стеком можно разделить фрагменты. Массу для лепки и молд за неимением можно заменить настоящей веревкой, подойдет для макраме. По краю крышки приклеиваю тесьму. Грунтую черной акриловой краской. Окраска в технике сухой кисти. Окрашиваю от темного к светлому, таким образом, чтобы предыдущий слой тоже был виден. Обязательная просушка между слоями.
Последний слой металлик бирюзового цвета. Окрашиваю очень мокрой кистью. Это поможет сделать плавные переходы. Теперь восковые хайлайтеры, которые можно заменить акриловыми металликами. Покрываю акриловым лаком. Раскатываю самозатвердевающую массу для лепки толщиной 2-3 мм. Приклеиваю на клей ПВА, хорошо прижимаю, выгоняю воздух. Приклеиваю и вдавливаю цепочку от штор. При помощи различных штампов создаем объемный декор. У меня масса для лепки Jovi. Она хорошо работает с молдами и штампами, но подойдет любая масса. Можно обойтись и без силиконовых штампов. Берем фактурное кружево. На канале есть видео, как сделать штампы своими руками. Ссылка в описании. Фактурная пуговица. Штамп из фурнитуры от старой сережки. Фактурные бусины и колпачок от фломастера. Приклеиваю пластиковую цепочку. Здесь подойдет универсальный клей, у меня резиновый. Расслаиваю бумажное полотенце. Наношу густой клей ПВА. Прижимаю и создаю фактурную поверхность при помощи кисти и клея ПВА, разведенного водой. Добавляю еще один слой. Точно так же закрываю дно коробки. Окрашиваю акриловой краской, разведенной водой. Несколько минут даю подсохнуть и стираю краску увлажненной тканью. В акриловую краску добавила акриловый лак. После полного высыхания наношу губкой акриловую краску сливочного цвета и сразу убираю излишки увлажненной тканью. По фактуре на крышке прохожусь сухой кистью тем же оттенком. Грунтую белой акриловой краской. Фрагменты салфетки вырываем руками, снимаем слои, оставляя верхний. Бумага может быть разной по плотности. Можно использовать картинки из журналов. Распечатки. Кальку окрашиваю акварелью цвет фона салфетки. Главное в коллаже – разнообразие и многослойность. Я пользуюсь клеем-карандашом, чтобы лишний раз не размачивать распечатки.
Салфетку приклеиваем на клей ПВА, разведенный водой. В коллаж можно добавить наклейки. Акриловой краской, разведенной водой, делаю наброск. Испитые сухие чайные пакетики. Их необходимо прогладить утюгом. Пакетики здесь работают как патина и объединяют разрозненные части коллажа в единое целое. Приклеиваю на клей ПВА, разведенный водой. Накрываю пищевой пленкой и выгоняю пузырьки воздуха. Покрываю акриловым лаком. Приклеиваю шнур под цвет наклеек. Окрашиваю акриловыми красками. Эти салфеточки лучше всего приклеить на акриловый лак. Мелкий фрагмент можно вырвать при помощи кисточки и воды. Когда высохнет, оклеиваю чайными пакетиками. Покрываю акриловым лаком. Здесь тоже окантовка шнуром. Если вам понравилось это видео, пожалуйста, не забудьте поставить лайк и написать несколько слов. Это нужно для продвижения канала. Спасибо. Увидимся.